на все эти, эти три темы, если то, то, что у меня есть думки на, если у меня есть какие-то думки на, на эти темы. Э, какой у меня опыт, может быть, я, кроме того, что я являюсь сейчас вице-президентом Польской ассоциации журналистов, я журналистка с большим стажем, но до этого еще э, деятель демократической оппозиции в Польше, а мой отец, покойный в последний месяц умер, он занимался вообще иллюстрацией, он был семь лет. Нет, 22 года. 22 года с сенатором Польского парламента, да, Это папа И занимался законом иллюстрации. Он был даже автором первого проекта закона про, про иллюстрацию в Польше. Потом нескольких других, потом это было исправлено много раз. Так что сейчас, о чем я могу здесь сказать? Здесь мы говорим о трех, в трех разных планах. Во-первых, это есть антикоррупционные анти меры, которые, о которых здесь э, э, идет речь э, в, главной, в главной мере, потому, потому что коррупция и очень такой высо высокий степень коррупции и э, был одном, одной из причин того, что вообще произошло в Украине сейчас и всего Майдана. Э, во вторых это про проблема. Э, Реформирование спецслужб и правового, правового поля, поля, вообще это то, что мы называем judicial, судовое, Но все, все, что суд, прокур, прокур, прокуратура и так далее, без чего вообще государство не может существовать, потому что... Нету до кого, до кого просто, но, но, но вообще это, это по, последнее место, где можно э, обратиться, это есть суд, да, в, в цивилизованной одной ну, стране. Но если этого нет, если нет доверенности, э, доверия, если нет доверия к суду, это большая и вообще, я бы сказала, такая, но ну, фундаментальная проблема страны. И с этой проблемой я вообще не вам не скажу, как справиться, потому что я тогда думаю, что я очень довольна, что я здесь не я являюсь гражданкой этой страны, потому что мне бы надо было думать, что с этим делать. А это очень очень сложная сложная проблема. Она даже сложная и в Польше была очень. И мы ее я могу сказать не решили до сегодняшнего дня, так, до, до конца. это, это мой взгляд. Это мой взгляд, тоже мне надо сказать, что мои взгляды не все разделяют. Это у нас тоже очень разные взгляды на эти все вещи. У нас тоже множество партий, множество разных, ну, разных, разных мнений по, по, по этому поводу. Сейчас мне тоже надо еще называть третий, третий вид иллюстрации, Это вид это более исторический подход. Но тоже связано с, с деятельностью спецслужб. Это то, что происходило и в Польше, и в Чехии, и в Германии. Но вообще везде там сделан, сделан архив, специальный архив, который, который там просто был на все материалы спецслужб, которые которые находились в, в руках государства до какого-то момента, они просто были из э, архива э, э, да, да Они были изъяты из архива, и тогда был сложен специальный архив, с которого можно сейчас, можно сейчас пользоваться. Но в Польше это надо тогда сделать какой-то, какой -то, э, ну сказать, с какого времени это будем делать, в Польше это сделано а с 1989 -го года. Ну тогда есть, есть вопрос, здесь с какого года надо это делать. 91 например, все документы, которые должны быть уже доступны историкам, и они доступны до исторического, до, до исторического исследования, или вообще некоторые виды документов даже из последних времен надо э, тоже взять и их просто, э, уже на них не работать. Э, но здесь я, может быть, скажу несколько слов про эту, про этот... Э, проблему реформирования спецслужб, она немножко связана с, с, с тем, что я говорила, что, что мы сейчас говорим про иллюстрацию, историческую, так называемую в кавычках, иллюстрацию, но она уже она не, она не настолько историческая всегда, потому что ну, то, что мы можем сказать в Польше, последствия коммунистической системы, но не, не так, как, как самого там кто был членом партии, а кто не был членом партии. Это более является последствия мышления, последствия структуры, государственной структуры. Они сказываются на стране даже 20 лет спустя того, когда эта система уже, уже не существует 20 лет, но у нас уже больше 20 лет. Да? С 85-го это уже 25 лет будет сейчас в 20, с 89-го 25, 25, 25 как не считать, так что с 89-го, да, с 89 89-го, с 89-го, потому что это два года до, до, до того, когда развала Советского Союза, у нас перешли эти, эти все смены, так что, ну так что... И в чем здесь еще большая большая проблема? Я могу сказать, что если посмотреть на спецслужбы, это мое то мое личное мнение, реформирование на почве того, что мы имеем, того, что мы имели этих этих спецслужб, которые мы имели после после развала Советского Союза и после развала этого социалистического блока, так называемого, это, мне кажется, было бесполезно. Я бы сказала так, а зачем это я могу, могу объяснить? Это просто структура очень неясная очень, очень, очень трудно войти в, там внутри, сказать, что, почему и как, но и тогда очень трудно ее реформировать. Иногда это политикам вне с, с, кажется, что они реформируют, что они что-то делают, но она на, сам, в самой, на самой речи они этого не делают. Они б, б, бывают манип, манипулированными спецслужбами. Иногда. Это тоже такое бывает. Так что, так что это тоже очень сложная, сложная вещь. Я думаю, что мы бы гораздо правильнее сделали, если бы так, мы тогда распустили эти службы. Если бы их распустить, но тогда что, что тогда говорилось? Тогда, тогда говорилось так. Но это глаза спецслужбы, это глаза государства. Да? Это глаза, это мы знаем, мы... мы, мы Смотря на это, мы тогда узнаем внешний мир через глаза тоже этих спецслужб. Не только внешний, но тоже ну, там внутренние проблемы какие-то. Мы не можем остаться без глаз. Ну да, но если эти глаза, они просто что-то там э, неверно тебе отражают, они тебе не показывают то, что ты должен, даже ты просто не видишь того, что перед тобой, то тогда эти глаза как-то не глаза, они просто так... Э, ты, на них что-то у тебя есть. Так что, так что иногда лучше сказать, да хорошо, этот год мы будем без этого, или будем это, это строить заново, снова. Я думаю, что для большей, смотря из этих 25 лет спустя, я думаю, что было бы лучшим выбором сделать это так. Не пытаться реформировать пять раз, потому что мы реформировали еще раз, и потом еще раз и потом там надо было менять. У нас эти, эти все, эти все законы были, менялись, но я уже не скажу сколько раз, но очень-очень много, очень много раз. Откуда у меня такое знание про, про, спецслужб? Но я могу сказать, что когда человек подвергается их интересу, но то и много лет подвергается, и много лет как-то живет под, этой, под этим диском, но, то тогда, тогда просто у тебя тоже, ты тоже знаешь много о, как, о способах работы, о, как сказать, о, способах, о, о видах, да, о, видах, о, о, видах работы, как, как они работают, как, какие да, методику, да, методику которую, которую они используют, она тебе довольно знакомая, так что я могу сказать, что я, может быть, так уже не полковник, но майор спецслужб могла бы стать. Так что... Но, но так серьезно говоря, серьезно говоря, сейчас это про... Эта проблема связывается. Почему, почему это связано тоже с проблемой? С проблемой коррупции. Это связано с проблемой коррупции, потому что в Польше, например, все коммерческие, ну, может быть, не все, это я бы плохо сказала, но много коммерческих структур они строились на почве связи спецслужб, которые, на этой почве связи спецслужб, которая не знакома была широкому, широкому обществу. <связывая> и очень много коммерческих структур, которые потом являлись даже и коррупционными, но или там построенными не по Значит, не, не с законам. А не соответственно да, законом, они являлись тоже но базированными на э, почве этих э, структур и спецслужб, которые э, еще коммунистических спецслужб. Э, так что это. Что уже, уже не, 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 да? Может быть я еще несколько слов только про про эту коррупционную, потому что это м, как сказать про эту коррупцию, борьбу с коррупцией в Польше это м, Польша это э, отдельное бюро, которое этим занимается. Это бюро э, для борьбы с коррупцией, оно так называется, так, так и называется. Но то, что я могу сказать здесь тоже как, как журналист и обозреватель э, действительности в Польше, это очень сложная задача э, потом в, в, судовом, в судовом поле. И даже в, в поле работы тоже, тех, тех, же самых, тех же самых спецслужб, которые работают над борьбой с коррупцией. Зачем и почему? Это, это так. То, что я могу сказать, это не знаю, сколько в Польше, я, я сейчас не сделаю вывода, сколько в Польше было справ, заключенных я то судовым решением по, по коррупции. Но очень немного. Я могу сказать, что очень немного. Они длится очень-очень долго. Очень сложно доказать коррупцию. Обычно, это как выглядит больше, это обычно длится, не знаю, 5, 6, 7 лет, а потом оканчивается ничем. Так что надо учитывать, я думаю, тоже этот опыт, почему это так, почему это так происходит, и очень осторожно строить это правовое поле, в котором это будет происходить. Потому что мы сделали там несколько ошибок, и лучше их уже не повторять. Просто лучше посмотреть, что это были ошибки но например например у нас до сих пор происходит дискуссия на эту тему как это как эту борьбу как эту борьбу с коррупцией